Давайте с единства, который... да, Можно вас услышать? Я единственный человек, который остался да. этого Оставшийся человек, который не слышит, молодой, как я говорю. дом по-сармейски, 20-й, года. И весь город, и самец, и тройка, и Все решили. Я про не готов. Если... Нормально, здесь. нормально. То есть мы как бы там были в рамках рейда, и сидение в закона о течение времени там у меня там был там то попал в вообще и запустил на то, что там были, очень брутально, нагло. Виталий Петрович, когда я не уже. Не Вы кричите, Владу Г. Тогда... Вот таким тоном и зараз говорили. я тут разговариваю Ну, чтобы мы чули, чтобы мы когда, когда записать, мы начали копаться, было. Я понял что ни документов на пристройке идти нет. И не Просто писали, возвели нет. Э, во дворе, захватили всю и возили э, возвели эти постройки. Ну, и, естественно, там все остальное, нарушение было нарушение. После этого я написал заявление 31 января 2013 года. Вот это вот перед я Написал заявление в Владимир Владимирович. С просьбой в отношении владельца ресторана СИПа в Верде Решении. Относительно захвата земельного участка и самого Владимира. По статье 17.1 у ООН находится в Украине. Ну вот, к сожалению, они, видимо, долго от эта бумага шла. Это производство было открыто на прошлой неделе. То есть, по-моему, заявление. Есть производство, связанное с жертвами, то есть биржин, и есть кто-то, который Конечно, если такими темпами все это будет происходить, то есть мясо уже, люди, просто чали. Там уже пишут они уже, ну, люди. -го -го будем, -го года, они Да, они не Да, Да, они Да, они не знают. и Да, они не знают. Да, не знают. Да, они не не хочу ну, в основном, там, Мне кажется, там, например, вы но ну, вопрос, чем они кормили, это тоже был вопрос для меня. То есть я уверен, что там и посочные продукты, и нарушения, нарушения. там вообще нет ничего, что бы не нарушалось. Там все нарушалось. Ведь они, кроме того, там же незаконная еще эксплуатация из подвалах. Они из подвалов находятся. А теперь смотрим, а если бы эти четыре баллона взорвались? Ну что, он все ведет Ни один человек не рискован. Ни один. То есть они получаются чуть не рисок, не рисок. По-прежнему те же самые охранники, тот же самый человек, который ходил как бы, меня там уже жалко, 30 января, когда я там был день. То есть никто их не задерживает. То есть можно вот так просто угодить один человек и чуть до этого не будет. Ну как же быть? Вы пришли сюда. Вы, вы написали какой-то. Да. Мы написали, да да. да, да, да. Мы написали. То, что мы просим по о, нашему уголовному производству, по делу там, и там что-то можно сделать. В том числе обратиться по контролю за как благоустройством бы в этих пристроек раз. В том числе закрыть заведение на них дело. А что же решили работать Там все нарушение. что, когда зайдет, еще решение? Там уже до смеха дошло. Ну, сидит следователь. Это это Ну, он может обратиться к этому, не там на <скрещение> сейчас. Сейчас, по-моему,

Это по взрыву, по взрыву, да? Судебное расследование проходит, нормально. А по чиновникам? Хорошо, это даже считают, что считают, что могут находиться на, на, на свободе лица, которые прямо сейчас на таком уровне. Один человек можно уложить и ничего не будет. Нет, ну я не могу делали соответствующие обращения, но не, я имею в виду по мера пресечения для владельца мера пресечения это суть может быть. Ну в любом случае вы изложили это понимание. И вот эти мысли ареста, да? Ну и так ставим вопрос, а как же иначе? Я вообще не представляю, как это можно. Если, допустим, я не знаю, да, как была, вот эта драка бы была бы, кто-то то дал бы уже, Её бы ну, нормально бы сюда сидел бы. Ну, ну если два хотя бы сидел бы. А тут один человек, кто их вернет этих детей в жизни? Ну кто их вернет? Я ну, не знаю. Что, так ну так хорошо, Вот процентов. Даже, даже, это даже если он Это повод провести инспекцию по городу. Даже если они выживут. Ну что дальше будет? И такие действительно рестораны мы с ними стали вопрос, такие пристойки везде. Ну я понимаю, что, допустим, мы все сейчас не, не сможем заняться. Ну, понятно, а но, хотя, хотя бы, покупку, но хотя бы начнем с чего-то. У нас есть вот э, нокс кафе, которое мы писали тоже на СНОС, и возведение делать тоже криминальный провод не открыт. Это ног, что надо, это место, что не начинал, сейчас пристройка тоже. Тоже провод не И там начиналось откровение, потом начали копать, но вот это появилось. То есть решение на, на повезло стоит, на подолге забить улицу своей дачной и все это. мне нет спаса, ну что же это делает? И что, им все это будет ходить в суд? Там же никаких не ни, ни техники безопасности, ни, ни контроля качества продуктов. Там все нарушено. Реально. Поэтому мы, хотите сюда пришли, но имею в виду, что все ж мы ходим под Бога. Но завтра кто то кто-то пойдет из работников покушать какой туда. Какой-то такой забегалов. Покушать просто. И долбанет. И что же потом мы будем делать? Как же вернуть человека назад? Если бы милиция взорвалась, уже было бы расследование... Да, если можно вот, регулировать буквально пару Если можно сделать. Да, потому что милиция не имеет таких полномочий заключать или давать разрешение на ведение какого-то вида деятельности хозяйственного вида. Но если и они заявляют, и тем более нарушения, которые приведены к таким и последствиям, то, что это не нормально. Я надеюсь, что сейчас на управление это нормально разберутся А инспекцию по чиновникам, которые подписывали? Это решили все и апреля, это одно производство, и одно производство по постановке. <э <автоматически> <соединяющие> Все хотят Оба всяких несчастных бедных. С меня требуется 15 тысяч. 15 тысяч, да, и... взнос. Поевой взнос, да, и 15 тысяч. Ну не под лице, а. Я жертва нацизма, был под расстрелом в 43-м -го году. That's yeah.